продолжим мы с вами, как обычно, по традиции, это ответом на те вопросы, которые вы прислали в предыдущем видео. И первый вопрос сегодняшнего выпуска прозвучит следующий. Добрый день. Как вы думаете, есть ли смысл удерживать Работинский выступ на запорожском направлении? Ведь сейчас мы знаем, что орки максимально закопались и укрепились на всей линии обороны в Запорожской области.